Добрый день, уважаемые белорусы! Представляем вашему вниманию печь Эко-Камин Призматик. Установили вертикальный дымоход, предтопочный лист, труба Дарка польская, сзади скамол, датский материал. Защитить здесь нужно было стену, так как печка, чтобы не занимала лишнего пространства, то есть середина не уходила комнаты. Вот, пришлось двигать максимально близко. Значит, сейчас будем делать первую растопочку, посмотрим тягу, посмотрим регулировки. Ну, вот решили снять еще внешне. Да, вид здания. Дым идет. Здесь решили поднять даже больше. От конька тут совсем чуть-чуть. Флешка подошла под самый конек. Но решили практически метр еще накинуть, потому что, ну, дом невысокий, вот, и для, ну, достаточной тяги уже гарантированной, пускай будет повыше. Ну, пойдем сейчас, образуются первые угли, порегулируем ее. Так, ну вот тут у нас уже первая закладочка сгорела, уже, наверное, сейчас и вторая пошла, и третья. Ну, утопим где-то примерно минут 20-30. Вот, а краска у нас обгорает. Сейчас она заполимеризуется. Что с регулировками? Колосниковая регулировка. Закрываю. Вот, огонь уменьшается. Это мы еще не трогаем систему чистое стекло. Перекроем ее. Так, горячая. И вот смотрите, какая картинка. Шикарно, да? Печка герметичная. Одно удовольствие. Это мы вообще шибером не пользуемся. Открываем, пускай дальше. И сразу подхватывает пламя. Добавим колосниковый. Тяга хорошая, шумит. Приходите к нам в салон Алибегова 12Б. Будем рады видеть вас. Подберем мы вам нужную печь, камин, топку. До встречи.